На время Советский Союз, ну, да. да. Союз вот, и уже строили 20 То есть 22 этажа, хотят вместо этого замечательного памятника архитектуры, который строили ваши предки Терещенки, да? Да okay. ну вот для эм, памятника архитектуры Райса Ивановна Павленко, директор, ага. которая да. еще сейчас директор, да. она отдела войну, сильнее против коммунистических власти. И они угрозали ее очень сильно, потому что они говорили, ну почему вы защищаете капиталисты? То есть во время советской, советской власти еще когда хотели снести эту библиотеку, да? да, снести эту библиотеку и строить 22 дома. Ага, а сейчас? а, этот план лежит, да? Этот план еще лежит. И были очень много здесь угрожали очень много ситуаций. Там спикер Рада, Александр Мороз, который ага. купил, ну он каз, казин, казиан. Ага. Купил. Казино, казино. Нет, нет. Он казиан соседний дома, соседний ага. дом, да. И он вот здесь здесь, казиан, да. Он вот, здесь, хозяин, да. Казин, да. Да. Он вот здесь собрал тоже этот кусочек и раз строить 15 этажей дом э, и пользоваться этот э, территорий здесь как вход для э, новых строительства. Mm -hmm. э, там была постоянная, постоянная война, постоянная. Но, к сожалению, и благодаря Раиса Ивановна Павленко, которая к счастью, до сих пор директор, mm -hmm. это будет это, этот, год, будет э, ее 40 лет юбилей, как директор oh библиотека. Да, это фантастически. Она, она все защищала, как, как ее дом. И это, это, очень успешный результат, потому что до, до сих пор mm -hmm. э, этот дом э, остался живой. И есть еще огромные территории. Мы думаем здесь сделать какой-то красивый сквер, может быть фонтан, что читатели библиотек могут и прозвать весной, летом. Что это еще все возможно, но благодаря ее. Ну, мы благодарны ну, вам и вашим благодаря. предкам, потому что без ну, ваших предков наш Киев был бы не таким ну, красивым. Девять соборов или э, сколько? Девять соборов да, построили ваши предки? Киев, Киефе шесть. Э, ага, шесть, да? Шесть. Э, Включены большую часть Владимирский собор, э, святой Николай на Покровской монастыре угу. и еще четыре э, храма. А в Грухиев они строили собор тоже. Э, Одинаково, может быть, план, как Владимирский собор. Это очень красивый церковь, которая находится в Луке, это, тоже их усыпальница. Mm -hmm. mm -hmm. Благодарим. Можно с вами сфотографироваться? Да. Ты классный, что свой. Так нет, мы, конечно,